Слушай, а почему если все пальцы разной длины, но когда мы их сгибаем, то они все на одном уровне? Получается, если ты сейчас существуешь, то это только потому, что один из твоих предков пережил все исторические события, о которых ты когда-либо слышал. А ведь будильник — это единственный предмет, на который мы злимся, когда он выполняет свою работу, и злимся, когда он не выполняет свою работу. Выходит, если ты убьешь убийцу, то количество убийц не сократится. Раз уж деревьям нужно так много времени, чтобы вырасти, вполне возможно, что обычный кусочек бумаги старше тебя. А ведь каждый человек, когда-либо живший, видел одно и то же солнце и одну и ту же